поговорим сегодня о шпаклевке стен, о нанесении шпаклевки валиком. Стоит вообще заморачиваться и покупать валик и шпатель для механизации? И вообще, ускоряет валик процесс или нет? И намного ли легче так работать? И многие, когда видят такой способ нанесения, пишут мне в комментариях, типа смысл покупать такой шпатель и валик для шпаклевки? Да типа они обычным шпателем шпаклюют быстрее, да типа даже качественнее. Нет, говорят, разницы, наносить базовую шпаклевку или финишную. И типа пока я шпаклюю одну стенку, они делают целую комнату. На самом деле, когда вы наносите шпаклевку валиком, вы можете ее распределять равномерно, и у вас стена будет как единое полотно, без плешин и уплотнения материала.